Она сидела на холодной скамейке у старого парка, пытаясь согреться чашкой дешевого кофе. День был серым, а мысли еще мрачнее. Ее уволили, хозяйка квартиры требовала оплату, и казалось, что все рушится. Но именно в тот день судьба решила переписать ее жизнь. Она услышала шум, обернулась и увидела, как мужчина в дорогом костюме потерял равновесие и упал прямо на дорогу, где уже ехала машина. Не думая, она бросилась вперед и оттолкнула его. Удар пришелся на нее, и мир погрузился во тьму. Очнулась она в больнице. Мужчина, спасенный ею, сидел рядом, с забинтованной рукой и виноватым взглядом. «Вы спасли мне жизнь», — сказал он тихо. «Я не знаю, как вас благодарить». Она улыбнулась. «Просто живите. Этого достаточно». Через неделю она выписалась. Думала, больше никогда его не увидит. Но однажды, когда возвращалась домой с сумкой продуктов, возле ее двери стояла черная машина. Из нее вышел тот самый мужчина. «Нам нужно поговорить», — сказал он серьезно. Они зашли в маленькое кафе. Он долго молчал, потом выдохнул. «Мне нужна ваша помощь». «Моя?» — удивилась она. «Чем я могу помочь миллионеру?» Он посмотрел ей прямо в глаза. «Скажите всем, что вы моя жена». Она чуть не рассмеялась, думая, что это шутка. Но его взгляд был серьезен. «Зачем вам это?» — спросила она. Он опустил глаза. «У меня тяжело больная мать. Она не доживет до зимы. Ее последняя мечта — увидеть, что я наконец нашел женщину, которую люблю». В его голосе было столько боли, что она не смогла отказать. «Хорошо», — прошептала она. «Я помогу вам». На следующий день ее жизнь изменилась. Ее отвезли в огромный особняк, где все блестело золотом. Люди с почтением кланялись им, когда он представлял ее. «Моя жена». Она чувствовала себя не на своем месте. Но когда в комнату вошла его мать, хрупкая, с добрыми глазами, девушка поняла, зачем все это. «Она прекрасна, сынок», — улыбнулась старушка. «Теперь я могу быть спокойна». Они провели с матерью несколько дней, создавая видимость счастливой семьи. Но с каждым днем он все реже играл роль и все чаще смотрел на нее так, как будто действительно любил. Однажды вечером он признался. «Знаете, сначала я просто хотел, чтобы мама умерла спокойной. Но теперь я боюсь, что, когда все закончится, я потеряю вас». Она молчала. Слезы текли по ее щекам. Через неделю мать умерла. На похоронах он стоял рядом, сжимая ее руку. Все думали, что они муж и жена. И вдруг он сказал вслух, при всех: «Я благодарен судьбе за то, что дала мне не только шанс проститься с матерью, но и встретить любовь в моей жизни». Все обернулись в удивлении. Она смотрела на него в слезах. «Это больше не ложь», — добавил он. «Если ты позволишь, я хочу, чтобы это стало правдой». Она кивнула, не в силах говорить. С того дня их история перестала быть притворством. Она, простая девушка из маленькой квартиры, стала его женой не по договору, а по сердцу. И когда кто-то спрашивал, как они познакомились, он лишь улыбался. «Она спасла мне жизнь. Но на самом деле, она спасла мою душу».